Ну что ж, всем привет, вы на моем канале, и сегодня у нас будет наинтереснейший ролик. Мы сегодня будем... Какой красивый вид. Там, не знаю, посмотрим, будем или нет, а вон там будем лазить. Вот, так что желаю приятного просмотра, подписывайтесь на мой телеграм-канал, на мой YouTube-канал, и все, поехали! Вот такая заброшечка, тут ничего интересного. Мы на дно, вот сюда. Я, кстати, фонарик взял свой, вот. Эти еще, вот спуск. Короче, донатьте нам нужна экшн-камера. А что, прям сам вниз? Тихо, не кричи, потому что здесь кто-то может быть. Нет, здесь Арсений писал, что он встречал наркоманов и собак. Че, села батарейка? Она не могла сесть. Ну ладно. Он рассчитан примерно на дохуя. Прям здесь, где мокро, лучше не стоит. Здесь все мокро. Здесь даже не стоит фонарик, здесь не нужен. Здесь мусор и вода. Вода везде. А как мы тут пройдем, у меня вопрос? По доске? Тихо. На коже тоже. Не, здесь их точно. Рома, ты сейчас плюхнешься. Вот точно плюхнешься. А я с телефоном точно. Знаешь, как я кликаю? Он работать не хочет. У меня со вспышкой? Я даже не заметил. Там есть другая лестница. В принципе, планировка, это, скорее всего, гостиница, наверное, была бы. Я думаю. Так высокие стены, это необычные. Не, скорее всего, здесь же, типа комнаты вот эти, наверное, были. А это какой-то коридор, может, или что это? Может быть, свечку стоили? Что? Свечку? Свечку. Давай, собственно, заездом. Может быть. Блин, здесь даже не пройти, если по дощечкам только. Вот сюда. Здесь можно упасть. А есть ли смысл? У тебя рюкзак открытый, если что. Ты можешь упасть, Рома. У меня, кстати, на первом ролике стоит 7 просмотров. Так что давайте, подписывайтесь на канал. Никто не подписался, но просмотры какие-то есть. Я не понимаю, какие-то просмотры? Меня никто не смотрит. Не думай так, что я кому-то что-то говорю. Всем все равно на мой канал. Здесь даже фонарик не пригодился. Где костер будем делать? У меня, кстати, штатив есть. Это чтобы снимать костер. Осталось своим пальцем после ожога. Да. Сейчас четче, чтобы... Вон пальчик. Да. Ожог еще остался. Так. Это туалет, наверное, был бы. Или ванной типа. Либо помещение по трубы. Да. Хотя, скорее всего, там были бы дырки, как в той заборке, которая уже не скрепили. Ох, красиво, кстати, прикольно. Что не достроили. Можем туда пойти? Рома, он там может пройти. Там продолжение. Здесь точно такое же все. Даже столик какой-то есть. Вон, слева. Ой, справа. Это не столик или что это? Здесь грязь. Не знаю, что это такое. Так, я, кстати, сейчас правильно держу, потому что прям микрофон возле меня, и я снимаю прям перед собой, чтобы было видно, что я снимаю. Там ничего интересного. Здесь лестница есть справа, можем до тут дойти. Значит, пошли. Рома, аккуратнее, чуть меня не обрызгал.
Ой, елки. Плюх. Еще один плюх. Ты там пошел. А как ты там пройдешь? Мы там не пройдем. Или я, по крайней мере, с телефоном точно. Я пока что иду. Вот я. Он Рома. Вот я тут стою. Рома уже ушел. А где там лестница? Видно? Она не тут. Да. Ой, я тут только что чуть не упал. Можете доску отсюда принести, вот эту широкую. Я могу ее продвинуть. Она, конечно, намучится. Давай я вот эту дам. А мы и так, наверное, пройдем там, нет? Сейчас, погоди, я попытаюсь одну штуку сделать. Мы там были уже. И тут теперь идем. Просто перед Арсением, перед Гошей я как-то снимать вообще не хочется. А зачем? Тут Вот. надо было реально брать свой. Нет, тут же пройдем. Нет, ну пойдем бесплатно. Другой просто хотел взять, ну. Подожди, она не ровно стоит. Вот, теперь ровно. Ура, мы на свободе. Ты как? Водичка затхлая. У меня салфетки есть сухие. Оказывается, эти самые легендарные лопухи. Лопухи, здесь лопухов нет. О, Так, ты еще там есть. Как туда затхло. пошли туда. Здесь, кстати, стройматериалы. Ты же видел, что там трехэтажную разрушили? Да, Трехэтажную. Можем еще туда сходить. Так. Ой, елки. Фонарик. Оп. идея поставить блок играть на самом-то деле. Здесь классно, да, будет. Ой. Вот праздники, какие он любит сыпаться. О, какая дыра. Пошли залезть в нее. Рома, подожди меня. У меня... Надо великих людей. Дыра, надо в нее залезть. Да. Кстати, шутили над Масленниковым, что он умеет находить дырки. Ну, значит, я его вторая. А я хотел бы быть... Ой. Лишь бы обувь только не не порвать. А что, там есть что-то? Шланг, песок и кирпичи. Ой, тихо. Ну, мне снять надо. Вон я. Есть такой план. Выложить при помощи кирпичей дорогу короткую обратно туда, внизу. Нет, это не наши кирпичи, Ром. Это специально же они сложены. Ну, это не достроили как бы. Ну, Они уже не сильно, так сказать. точно? Точно. А с чего вдруг там разрушили тогда трехэтажку? Или двухэтажку? Уверен, тут бы был бы более крутой забор. Ой, я тебя прям вплотную снимаю. Когда меня первый раз сюда пригласили гулять, меня спросили, не боишься ли ты получить в попу соли. Я сказал, что не боюсь. В итоге... Не получил. Печально. А что, ты хотел, что ли? Я надеюсь, что будет хоть какой-то экшен. Предлагаю рискнуть. А вдруг там кто-то есть? Ну да. Ну все, там ничего нет. Так. Пора бы сменить наушник. Так. О, пенопласт. Ну что, интересно. Мы сейчас выйдем к той заброшке. О, каска. Там тоже была. Да? Можно проверить на прочность, кстати. Ну как бы они сделали то, чтобы ломаться. Ну давай. С собой энергию. Давай Типа, посмотри. Че, она ж не разломана, да? Она еще не разломана, типа. Давай. Давай я поставлю телефон на штатив и будем делать.
Могу не на штатив, могу на что-нибудь просто. Предлагаю скинуть мне кирпич с этого здания. Но сначала надо залезть в здание. А кирпич возьми сначала. Не, давай вместе залезем. Потом я выйду и сниму как. Тук-тук, кто-нибудь есть? Давай, лапана! Притон алкашей. А? Притон алкашей. Что там? Ой. Тут еще больше касок, знаете ли? Ну, здесь, значит, рабочий был. Опа. Кстати, здесь стоит забор. Может, там кто-то сидит за забором. Не, там дорога. Там никого вряд ли. Можно будет несколько касок проверить. Пошли туда. А, там выход. А там что? А, там ничего нет. Там даже... Этажа, кстати. Тихо, тихо. Я нашел проход во второй этаж. А что там? А там перекрыто, что ли? Ну там не было его. Ты можешь сам пойти посмотреть. Ты, наверное, немного не туда поставил, потому что она заканчивается здесь. Посмотрим. Ну, давай. Давай, я держу. По идее, сможешь дать мне камеру. Не, ну ты сначала залезь. Я потом сам залезу. Ну блин. Ничего Я нет. реально промахнулся немножко, но это не критично. У меня другой вопрос, как мы будем оттуда спускаться? Давай тогда переставим лучше. Как-нибудь. Хотя здесь некуда переставлять. Туда можно было поставить, но там обвалилось, так что... Ей, я залез. Давай, держу. Вау. Хоть что-нибудь дай мне, чтобы не мешалось. Да. Микрофон не закрой только. Он вот тут как раз. Угу. Опа. Жесть. Чуть-чуть промахнули. А в принципе, складывать тоже нормально. Так, главное. Все, давай. Я могу, в принципе, взять штатив, он вот так складывается. Ну как, это от телескопа вообще. Но я сконструировался. О, почти. О, Есть тупой план. а как мы... Поднять лестницу оттуда и забросить ее сюда. Так, подожди, подержи камеру. Меня можно снимать. Вот так или вот так. Мгм. Ой. Здрасте, друзья. У нас обзорчик сегодня на штатив. Самодельный штатив. А вот штативчик. Маленький, это от телескопа. Раз. So, it's so Такая- fucking cute. И для телефона. Все. Все готово. Можно складывать как совпал. Why so small? Чё? Why so small? Вот так, берем. Yes, Прикручиваем. at me. Оно не прикручивается, конечно же, вообще. А, я и не туда прикручиваю, там же дырки тоже нет. Вон, Рома умеет подать дырки. Прикрутили. Берем телефон и ставим на штатив. Давай. Что-нибудь сделать? Интересно, этот самый штатив. Все, готово. Теперь складываем штатив. Тупые планы от Ромы. Поехали. Если кинуть кирпич туда, пойдет ли он? Давай, ставим ставки. А если мы пробьем эти плиты? Думаю, это вряд ли. Мне главное, чтобы держал штатив, Да, чтобы телефон не как упал. насчет того, чтобы кинуть кирпич на пенопласт? Можно. Давай, целься. Есть пробитие. Хочешь попробовать? Давайте, держите. Пойдем туда. Ну да, я не докинул, конечно, но сейчас все. Да чуть-чуть. Давайте один
поменьше. Чуть-чуть поменьше. И... Ну, чуть-чуть там, с краю пройдет. Ладно? Вау. Я супер оператор. Ну ладно, одной рукой я не могу докинуться. Ой, я про это и говорю. Вот здесь примерно ни хрена. Я все еще думаю, как добраться на второй этаж этого здания. Можно, по идее, еще раз его смотреть. Досконально. Не, можно поднять лестницу, в принципе, но она очень большая просто. И она тяжелая, и это да. Давай спущусь. Ну, вверх. Лестницами не так пользуюсь. Рома мастер. Тун-ту-ду-дун, ту-дун, тун-тун. Так, мне надо взять мой рюкзак. Лови! Ой, сейчас я пониже спущусь. Опа, держите. Я, кстати, в монтаже смог сделать Человека-паука. Хорош. А ты не смотрел? Нет. Ну ладно. Вот, кстати, наше разрушение от великой кирпичной бомбардировки. Один пенопласт я возьму себе, а наш оператор уже спустился. Оператор молодец. Если бы это еще стабилизатор был, вообще классно было бы. Тихо. Это так леща можно давать. О, здесь. Раз. Тун-тун-тун. А. Рома. Не, здесь нету. Подожди. Да, здесь нет прохода. А как тогда на второй этаж они проходили? По лестнице, наверное. Канистра. Точно наконец-то разбить бутылку? На, держи. А если в дырку прям тут попаду? Давай. Ну, почти. Ну, у меня еще, значит, у меня будет шанс снять получше. На монтаже сделаешь так, будто с первого раза попал. Нет. А куда она улетела? А, вот она. А если... Не, лучше в угол отойди вот сюда. Рома, в угол отойди, а то отлети. Камеру? Да, прям по камере. Ладно. Я думал, ты уже за меня беспокоишься. Да нет, за тебя. Большими кусочками. Да, конечно, за тебя, Ром. Чё ты? Я не беспокойтесь, я и так мяс. Блин, так хочется на второй этаж все равно. Так, будем испытывать кассу или не будем? Так нам пошли Давай. Давай возьмем парочку. Я возьму одну каску. Вот, касочка. Касочка. Я пока что пойду. Ой. Оба. Это я. Так, давай, знаешь где? Где будет... Вот здесь прям будем испытывать? По идее, да? А мне нужно же куда-то поставить штатив. Можем... Можем пойти туда, там же больше этих кучек. Пошли. Ту-ту-ту-ту.
У тебя сколько касок, Ром? 3? Зачем? Сейчас будет 4. Я возьму. Ладно. Мы же все равно их собираемся разбивать. Да, если только получится. Вот сейчас напишите, если вы, конечно, смотрите кто-нибудь, мы разобьем или нет. Мощно. Отлично, здесь прям. Предлагаю вот сюда мы будем разбивать, а на вот тот повыше я поставлю штатив. Ладно, давай уберем лишнее, вот так вот. Наш первый... Давай. Сейчас. Все, готово. Наш первый претендент. И она подвергнется жесточайшему тесту на кирпич с небес. Для начала... Как говорят, как кто-то говорит, это называется несчастный случай. Как говорю я, специальное устранение. Предлагаю сначала бросить полегче. Все, готово. Не шатаются. Давайте, раз, два, три. Я попал. Мимо! Тут еще тупче. Прям тут. Тут потяжелее уже. Ну ладно. Вот так лучше. Раз, два. Выдержала. Только с края попал. И теперь моя очередь. Юра? Тихо, подойди. Кирпич сломался. Ну это с российский кирпич. Чего, Эти- чего ты ожидал? Бери там кирпичи. А как же ты кидать? Ладно, я отсюда сниму. Ну ладно, вперед. Кирпич. Самый настоящий. Отходим. Мимо. Чё мы такие косые? Потому что да. Именно поэтому я не играю в шутеры. Да-да, скажи мне, который играл в ВК. Ёлки-палки. Мы косые немного. Мы это вырежем. Нет, Да. я это не буду вырезать. Чуть-чуть. Чуть-чуть кирпич там. Я предлагаю, знаешь что? Бросить больше кирпичей. Можно как-нибудь ее окружить, чтобы у нас она не видит. Что? Ну давай, кидай. Рядом. У меня, короче, пришла идея. Сейчас вы увидите, какая. Он вот сюда поднаться и скинуть где-нибудь здесь. Там. Ну, где-нибудь, короче... О, вон как лесенка. О, Рома, я сейчас рюкзак возьму. Да не получится. Рома, не надо. Родишь еще. Не надо. Не собираешься рожать? Ну вот и не надо тогда поднимать. Ром, ты хотел в подвал? Вон. Я не пойду в подвал. Почему? Я уже и так нахожусь в подвале. Да, конечно. Да-да-да-да. Это пенопласт. Не Пенопласт. снимай меня. Ладно, не буду снимать. Сизифов тут, я знаю. Хотя Здесь ладно, и так- можешь снять и сделать потом мем. Я уже снимаю. Можно потом свои стикеры создать. Да ладно, Ром, что, здесь и так есть другие. Да мы не поднимем, ты издеваешься. Я не собираюсь поднимать, это будет площадка, где будут находиться. О, можно сюда положить каску и отсюда скинуть. Я сейчас за каской скажу. Сейчас пока что поставлю камеру, чтобы снимала, как Рома мучается. Вроде снимает.
Будет сейчас испытание каски. Проверяем каски на прочность. Давай, Рома, давай, ты супергерой. Если это промахнется, я буду очень недоволен. Есть пробитие! Есть пробитие. Все-таки человек не выживет от удара вот такой маленькой громадой. Мне кажется, их где-то Сейчас. килограмм 40. Так, Их тяжелее. ничего не видно. Ладно. Такое небольшое пробитие. Ну, нормально, в принципе, я думаю. Так, человек может выжить. Полмозга выйдет и все. Позвоночник трусы посыпется. Ой, давай просто кирпичиками пробивать. Давай. Я придумал, как поставить. Я вот сюда поставлю на лесенку. Выдержит ли каска? Ща. Другую каску? Ну, конечно. А мы узнаем. Блин, постоянно не в ту сторону кручу. Не стоит. Уже ее. Все, давай. А, ты с кирпичом есть? Я почти. Почти. Давай. Сейчас спущусь. Нет, спускаться не надо. Нет, я спущусь для того, чтобы... Камеру не надо. Раз, два. Выдержала. Есть. А выдержит ли твоя голова ее? Не надо. Ром, пожалуйста. Ладно. А здесь, кстати, прохладненько, здесь хорошо. Я косой. Она помялась вроде. Я косой. Нет, она даже не помялась. Я косой. Она не помялась даже. Надо что-то потяжелее. О-хо. Кирпичик, кирпич. Попал в каменный век. Миникрафт. Какая красота! Так, ну что ж, изначально, как до этого, ну как, несколько недель назад, наверное, мы ходили сюда, не знаю, когда, здесь еще было все нормально, уже разрушено. Как видите, по относительно свежим следам и руинам, Да. это все снесли для того, чтобы люди тут не падали, поскольку там была открытая шахта лифта на 3 этажа. Вниз? Да. С третьего. Ну, с третьего вниз. Отлично. О, лестница, вон, слева. Кстати, шахта лифта находилась где-то тут. Ну, вот она, кстати, засыпана, видишь? Рядом с лестницей. Вот еще одна лестница. Вон еще одна лестница. Вон выход, вход-выход. Туда-сюда. А вон спуск, кстати, есть. Там подвал-то всего небольшой. Хотя начать если хочешь можно. Ну, так для отчетности можно. Ой, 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 я чуть не упал. А, здесь даже спуститься не получится. Ну да, он просто подал. Здесь ничего не видно.
Ку-ку, Рома. Так Снимай, страшно. спрятай. А? Там снимай немножко. Тихо, на меня только не скинь ничего. Мяу. Мяу. Главная причина смерти рабочих — это кошки. Мяу. Тихо, я тут стою. Я вижу. Кстати, отсюда кирпичи могут упасть. Особенно от тебя. Тихо, подожди. Не надо. Да я пройду оттуда. Ром, да я пройду. Оба. Давай, почти. Почти, почти. Давай, Рома. Юра, ты обосрался? А что такое? Я почти скинул. Это я. Тихо, меня не кидай, я тут стою. Я тут. Я ходил, осматривался. Ты ж достойный сможешь его использовать. Я не такой, я хлюпик. Под названием шампунь. Чем ты выкинул? Можно было разбить бутылку об него. Есть идея. Типа найти камень и сделать типа что-то подобие вот такого. Типа бау, она падает. Ща, скажу. Опусти ее. Ты пахаешь. Ты сюда не поднимешь. Ой, не на ногу, не на ногу. На эту Убирай. штуку вот так вот клади. А мне неудобно сейчас. Вот, так. Она сейчас упадет. Держи. Опускай лучше. Опускай. Пусть так лежит. А, поставь-ка бутылку сюда, что ли. Я спущу, она упадет. А где тут бутылок? Здесь нет бутылок. Пофиг. Опусти, да, пока что вот так. Да, это молот великого Халка. Ну, я не такой. Мы ищем бутылочку. Может, там в зарослях. Блин, у меня все руки в песке сейчас. Здесь только пластиковые. И весь телефон. Это что? Это кто-то играл в песке и наделал здесь куличиков. Это под эту музыку. Тынь-тынь-тынь-тынь-тынь-тынь-тынь-тынь. I play like a rap. Вау. О, палочка. О, тоже палочку взял. Чуть-чуть. Мы дойдем до тебя, город Омск. Город Омск, город Омск. Мне все время слышится Томск, а не Омск. У тебя слишком длинная. У меня покороче, но покрепче. Мы добрались. Слоумо.
Здравствуйте. Предлагаю выкупить ступеньку. Кстати, здесь дырка была. Здесь никого нет? Да, Рома, ёлки, на меня все. Помнишь тех самых индусов, которые строят бассейны? Да тихо, на меня, пожалуйста, не надо. Да я лучше заберусь. Я индус. Я забрался. Есть. Хуёво из меня индус, конечно. Вон Рома. Сейчас поставим эту палку. Ром, заберись с этой палкой. Погоди. На. Я построил себе ступеньку, видишь? Да. Это такая. Ладно, я оставлю эту палку здесь. Фух, может еще будем. Здесь красиво. Рома. Ладно, пошли. Все. Теперь мы точно идем за водой. У тебя город Томск. Пика. Давайте нам 1000 этих... И мы прыгаем. Нет, 1000 подписчиков. И мы идем на вот тот мост. Все. Давайте. 1000 подписчиков, и мы идем на мост. Ладно, не 1000. Давайте хотя бы 100. Мы и так пойдем туда. Наверное. Или нет. Или я пойду. Рома, покажи водичку. Водичку. Ессентуки. Мы за здоровье. Скорее, я просто наркоман, который слишком сильно любит минеральную воду. Я тоже. Мы дома. О, смотри, это отличное место. Здесь можно даже шампура повесить. Здесь провести костер сделать, а сюда скидывать пепел. О, идеально. На что он будет скидываться? Но Да он нам мог будет нет. скидываться. А туда кто-то уже скидывал. Он прям. Надо найти еще хвост. А свой посох? Не, давай спустимся лучше там, потому что сверху здесь не стоит делать. Или смотри, Рома, пошли сюда. Пошли сюда. Вот здесь пройдем. Смотри, вон там идеальный, как будто склад. Вон там. Только здесь грязно, аккуратно подскользнуться можешь. Мы чуть не подскользнулись с Арсением. Мы тут ходили как раз. Да, изначально планировалось, что мы пойдем вчетвером. Потом по чуть-чуть у людей появляются планы. А один просто пришел позже всех. Да, но самый нормальный. Ну, Я бы не сказал. давай уже будем делать. Джедай. Не надо меня. Не надо. Пройди проверку телосложения. Не надо. Ладно. Не надо меня. Это персонажи. Это мы сожжем. Вот, Ром, я нашел. Вон. Вот она, травка. Муравка. Мы коровы. Или кому нужна травка, пишите. Мы вам соберем. За такую большую плату. То, что нам это не надо. Все. Травка собрана. Хотя это очень мало, она очень быстро сгорит. Но ничего страшного. О, палочка. Берем палочку. Все, что может гореть, ну, нам нужно. О, будем делать, где до этого делали, да? Да. Отлично. Это нам отдельно нужно сложить. Ну что ж, я поставил штатив. Рома куда-то ушел. Он что-то ищет. Ищет. И у меня есть топливо, которое я собираюсь сжечь. Это мои тетрадки. Вот такая стопочка тетрадок. Тихо, ты чуть камеру не задел. Здесь есть тетрадки. Какие тетрадки? Тихо, камеру. Здесь есть общество знаний. Кстати, общество знаний могу пригодиться, но мне оно не нужно. Такая
Да, ворона ждет, когда мы уйдем. Давай я вот сюда поставлю. Подожди, здесь не видно. Я просто... Ты сломал палку. Нет, ты же не проткнешь, она ж не острая. Ну еще отоплю. Я пытался. Ну ладно, не надо. Из монтажа вырежем. Да, есть что вырежем. Так, Ну все. То, что... Так. И что мы будем делать на костре? Это, конечно же, понятно, что мы будем жарить маршмеллоу. Вот, пухлый кролик. Мы, конечно, пухлыми не станем, но... Так, так что спрячем, чтобы ворона не унесла. Все, оставляем. И идем искать топливо. Топливо у нас... Вон есть топливо. Травка. Собираем, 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 собираем. Собираем, собираем, собираем. Few moments later. Ром, ты где? Ты что там делаешь? Рома там. А, вот ты где. Мне что-то показалось в другом месте. У меня тут сейчас тетрадки разлетятся. Я тут их придавил. Ты за касками ходил? Давай жечь. Нет, не воду, пожалуйста. Давай, аккуратно, аккуратно, Рома. Давай, закидывай. Нет, закидывай, зачем? Она сейчас куда-нибудь улетит. Отлично. Кстати, в ней можно что-нибудь придумать. В ней даже костер можно сделать. А хотя она ж гореть будет, наверное. Или нет? Какая касочка? Ром, ты идешь? Ты идешь поджигать? Я пока что тут настрою все. Ставим стативчик прямо на костер. Это наш будущий костер. Так, изначально мы давайте изначально меня будем снимать. Изначально мы будем просто сделать костер и туда подкинем бумагу. Бумагу пока что, вот столько бумаги, пока что подложим под рюкзак. Ага, еще палка прилетела. Я ломаю палки. Дай травы. Это он строит это, чум, шалаш. Прям четко видно, как ты строишь. И давай, знаешь как? Вот тут, вот так сделаем. Обложим. Зачем? Нам надо, это будет просто внутрь. Нет, давай тогда рядом просто положим. Теперь просто окружаем. Ты готов поджигать? Нет, пусть сначала это сгорит. Сейчас Потом мы... достаем спички. Если вам нужна реклама спичек, можете к нам обращаться. Нас не рекламируют. Берем спички. И... Блин. Ты можешь отвязать бумагу? Да ясно. А, спичку вниз, для того, чтобы пламя разгоралось. Дубль 3 уже. Все, пошло. Сами пошло. Идея за бумагу. 2000 years later. Давай бумагу.
Первая пойдет тетрадка, ой, по обществознанию. У меня тут тетрадка по обществознанию. Все, поехали. Прям в центр. Давай, давай. Прям, чтоб... Не, пусть лежит. Конечно, будет жалко Светлану Рудольфовну. Блин, она очень хороший. Вот жесткий, конечно, но хороший. Сейчас повернем камеру. Здравствуйте, это я, потому что у меня что-то не стоит. Вообще, Ну, штатив не стоит. Давайте. Я это тоже. Ладно. Ты серьезно? Да я сейчас так спички все потрачу. Да я не понимаю, почему. Может, как-то подержать? Подержи ты. Это надо снизу, как бы. Куда идет пламя? Да елки-палки. Я чё, какой-то... Это... Ладно, теперь будет Рома пробовать. Красивых кадров не получится. Я хотел прям в центр, и оно начало бы вот так разгораться. Давай, давай. Есть, пошло. Теперь нам надо это как бы сложить. Почти. Да, не особо получилось. Короче, делаем скрутку из бумаги и поджигаем. Делаем папиросу. Подожди, я хочу еще раз попробовать. Это что? Это что за какашка? Обуглился. Серьезно, у нас получился костер. Мы перешли в другое место, и вот он, миленький, горит. Теперь он в каске. Теперь он защищен от ветра. Так, я защищен. Каска расплавится, ну и похер. Используй, адаптируйся. Так-то уже можно за пределы каски. Да похер, прикольный костер в каске. Как будто бы кто-то так делал. Покажите мне хотя бы одного ютубера, который делал костер в каске. Ой, главное, камеру не Ну чё, пацаны? Че, пацаны, огонь? Огонь. У меня, кстати, вон тетрадки дымятся. Тетрадка О, она разжигается. Надо палочку. Хорошая. Давай рюкзаки заберем. О, это факел. Берем рюкзаки, опять. Давай ближе к выходу. Вдруг что? Вдруг это подожжется. И телефон я тоже сюда. Сюда сделаю.
Cheers. Это на превьюшечку. Можно. Ну, кстати, прям очень сильно тепло. Просто такой костюм. Можно здесь эту каску оставить? Давай сжигать твой 10 класс. Ёлки-палки. Курица, Рома. Тогда накурился на полукамушках известью. Здесь, кстати, не все. Мне кажется, то, что это вот так вот не идет, нет? Да. Я поэтому сказал, что можно вот так делать. Так, а что он пролетает? Можно вот так. Газ плавится. Проверяем каски на прочность. Главное, что от нее дыма нет. Я в этом не уверен. А может, это живые дымы. Здесь палка, смотри. Палка. А, ты берем именно палку? Да, все. А, вот такая мало палок называется? Они все уже. Я предлагаю ждать, пока они не кончились. Да. Эту палку я не отдам. Здесь, кстати, есть тетрадь по УБЖ. Ля-ля. Рома, у нас тут хороший костер. Нам нужны еще палки, чтобы это насадить на них. У меня нет палочек. Вот палочка есть. Камера какая-то грязная. Ну, он, конечно, не досконально. И, кстати, сюда никто не подлетит, потому что здесь. Надо помнить. Кастов. Мне нравится. Нет. Ром, на, вот я тебе хочу. Ну, спасибо. И мне тоже. Накалываем. Зефирка. На, бери зефирку. Ложись. Она, кстати, горела. Марина, ты бросил, что ты сейчас потом? Костюм достаточно стильный. Нам нужно пламя, а не угли. Ну, и нам как бы нам нужно тепло, а не огонь. Нет. Типа, нам нужны угли. А, да. Здесь, кстати, не видно. Тут уж можно не беспокоиться. О, каска плавится, можно смотреть. А, и пластик же течет. Меня видно. Вон пластик течет. И мы на этом жарим. Мы жарим на пластике. Будущее всей планеты. Вот так здесь теперь воняет костром. Вот такой у нас костер. Мы, конечно, оставлять не будем, мы все это подождем. Вот. А на этом столь прекрасном моменте, друзья, мы, наверное, прощаемся. Да, в принципе, можно прощаться. Вот Рома, вот я, вот костер, который мы потушим. Вот. Вот такой прекрасный день сегодня. Так что не забывайте подписываться. И да, не забывайте подписываться. А иначе в нас прилетит фаербол. Да. Вот. Ну все. Подписывайтесь на все, что есть. И пока. Пока.
Ну что ж, все, вот, мы потушили, все, даже ничего не горит. Конечно, дымок идет, но это потому что дымок, все. Все, мы уходим.